Вот когда женщин человеческих называют тёлками, это сексизм или караванизм? Подскажи нам, где тёлки, мы хотим сделать стендап для коров. Ты же знаешь, почему я занялся стендапом для коров. Потому что меня никуда не пускают, меня никуда не записывают, все против моей комедии. Осталось... Но юмор такая штука, которая лезет из всех щелей, как молоко из вымя. Ты не можешь это остановить. Как-то раз я был в Макдональдсе и взял себе рыбий бургер. И там был куриные стрипсы предлагали по акции. Я взял и куриные стрипсы. И внутри в одном желудке курица с рыбой попиздились. То есть я обосрался. Пиздятся они, а страдаю я. Прям как с родителями. У вас с носа что-то упало. Со смеха. Вот. А если бы у меня было 3 желудка, то я бы мог в один желудок рыбу положить, в другую курицу, а в третью Путина. Как вы относитесь к путинскому режиму? Ну, овцы, видите. У меня диплом аграрно-экономический. О! Здравствуйте, девушка! До свидания, девушка. Все, пойдем за коровками. Я, кстати, за женщин. И я считаю, это большая несправедливость, что на кориде только быки. Коровы тоже должны там выступать. Я думаю, это было бы отличное шоу. А вас не бесит, вот что есть Google, но нет Мугл? Разъеб. А вас это не бесит, когда гуглите, муглите молодые бычки, а там мясо, стейк там? Я считаю, что несправедливо, что на гербе России орел какой-то. Да, согласны? Потому что на гербе России должна быть корова. Потому что вся Россия, это дойная корова для всего мира. И стоило один раз корове боднуть кого-то, а для коров это естественно бодаться. Схуя ли у ее рога есть? Чтобы бодаться. Так что выпьем за Россию. Да не, ну прикольно, что Россия это корова дойная с рогами. И все обиделись, что она кого-то боднула. Вот молоко. А вкусно? Ну, вы отдыхайте уже, отдыхайте, действительно. Что вам еще делать? Вообще, я тоже такая же корова, как и ты. У меня такой же невидимый шнур. Реально, как это, блин, вот быть и не погладить корову? Корова лизнула Никиту Лаврецкого. Слюнявая корова. Ой. О, друг. Ах, какой большой язык у тебя. Корова. Вот. Уже шоу удалось. Я, кстати, как и корова, могу язык в нос засунуть. Вот это хороший, интересный факт. Покажи. Видишь? Талант. А ты теперь покажи. Ну все, довели корову, блядь. Стендап это вот такая дрянь. Вот люди сидели себе спокойно. А пришел такой, ля-ля-ля. Они такие, да иди ты нахуй, все говорят. Так вы же сами это хотели. Люди любят шутки.
Как выяснилось, коровы невосприимчивы к шуткам.